Когда мы оставляем ветер без своего дома, со своей среды обитания, конечно, ветер начинает гулять, искать место, приходит в города, в городе ветру просто негде покоиться, поэтому он и бушует. Единственный вариант счастливого образа жизни на планете Земля, да вообще продолжение жизни человека, человечества, это возврат в природу, это природный путь и природная осознанность, понимание. Мы сейчас с вами городами отделены от природы. Мы огородились при помощи городов от природы. И мало того, мы загрязнили очень сильно воду, воздух, и к тому же еще вырубается лес. Вот, казалось бы, праздник, Новый год, срубают какое количество елок. Вот этот праздник, такая культура дошла до наших дней. Вот, казалось бы, просто поменять мысли людей с одного направления на другое. И вместо того, чтобы срубать деревья на Новый год, можно брать горшочек, брать семена, земельку, вместе всей семьей дружной, с гостями, которые к вам пришли на Новый год, давать жизнь новому растению, новому семени, посадить тот же кедр, ту же елочку можно посадить. И представляете, какая будет радость у всей семьи, когда они увидят, как появляется первый росточек, проклевывается из земли нового будущего, мощного дерева. И вот только за один праздник, Новый год, представьте, по всей России, сколько в горшочках появится новых растений. И когда эти деревья в горшочках новогодних подрастут, то уже человек будет в ответе за эти растения. Он просто так их на пустыре где-то уже, наверное, не посадит. То есть человек задумается, где высадить это дерево, чтобы оно росло, чтобы оно долго жило и выполняло свое предназначение. Конечно, кто-то высадит на дачном участке, у кого-то есть там родственники, может быть, в деревне, кто-то на аллее славы в городах может высадить. Разное количество мест бывает. Но представьте, когда с каждым годом деревья будет становиться все больше и больше, и люди уже задумаются и будут осознанно выбирать будущие места для деревьев. И вот с такого маленького шажочка, казалось бы, с новогодней посадки деревьев, горшочек семян, может измениться, колоссально может измениться мышление современных людей городской цивилизации. Благодарю за внимание. Всех благ. Счастья с вами.